Работодатели Киева пришли к местной власти с просьбой решить их проблемы. Предприятия заявляют об административном давлении, коррупции, вымогательстве органов, отсутствии инвестиций. Но мэр столицы и по совместительству глава администрации говорит, не по адресу обратились. Эти вопросы больше к кабинету министров. Хоть влада на сегодняшний день говорить про децентрализацию влады, децентрализацию бюджету, но ничего не меняется. А потом Мер ходить з кабінету міністрів і благає для того, щоб нам дали грошей. Наші з вами грошей повернули, які ми з вами платимо в центральний бюджет. Кличко изрядно критикует правительство, что неудивительно, он-то человек президентского лагеря. Жалоба на то, что в столичный бюджет не возвращают подоходный налог традиционно. Лишь бы киевская администрация была способна эффективно распорядиться этими деньгами. В Киеве остановлены инфраструктурные проекты. Гордиться могут лишь открытием проезда на почтовой площади. Да и строить его начинали не при Кличко. Таких объектов в Киеве одночасно должно из 15. От зараз відзвітували, ми від ремонт 14 вулиць доповіли, зробили. До таких вулиць повинно ремонтувати за рік 414. У Київської адміністрації, у Київській ради в міста сьогодні про борги і ще за виконані роботи. А якщо виконані роботи, не оплачені, люди не отримують заробітну плату, податки не платять. І и образованию. За последние два года да, недовыполненная доходная часть бюджета, да, бюджетная э, эта, дырка в бюджете города Киева дошла до катастрофических размеров. Понимаете? Что сегодня делать предприятиям, которые вчера поставляли в детские садики хлеб и молоко? Если с ними не рассчитывается за три месяца, поставлять дальше или не поставлять. Эти деньги с бюджета вернутся через год, через неделю или так далее. Понимаете, хватит ли этих предприятий запасов? На встрече с городской администрацией ни один работодатель не сказал, что коррупции и взяточничества стало меньше. Особенно это чувствуется при проведении тендеров. Эти злополучные тендеры, я вам скажу, никто этим не занимался. Если ему удастся, ему надо будет оставить золотой памятник, если он разрубает этот узел, чтобы он был легально доступный для всех нам для решения. О непрозрачности торгов в администрации наслышаны. Тендеры пишутся абсолютно под э, определенных людей. Уже изначально известно, кто выиграет. Виталий Кличко очередной раз сказал, что с коррупцией бороться надо и попросил сообщать о злоупотреблениях. Если есть приклады хабарниства, коррупционных схем, я вже дал відкритий э, телефон, який зараз працює в напрямку, в напрямку коруп, напрямку. Создавать горячие линии – любимое занятие бывшего оппонента Кличко Леонида Черновецкого. Но сейчас есть проблемы поважнее. Киев остановился в развитии из-за долгов государства перед своими же предприятиями. Ярким примером тому является Киев Метробуд, который недополучил 250 миллионов гривен из копилки за выполненные работы. Сегодня уникальное предприятие под угрозой закрытия. Ну, проедаем себя. Почему? Потому что работы нету, на новые объекты по старым долгам не рассчитываются, а это все ведет за собой уплата... Бан процентов банку Крещатик, это заработная плата. Своего рода мы себя уничтожаем. Просто отрасль, как метростроение, она сейчас себя, ну, просто убьют, отрасль. Оно... И метростроение не только не будет в Киеве, но и на Украине. Это проговор новой власти центральной и местной. Вперше після війни, як почали будувати метро, вперше зупинили будівництво. П'ятитисячний колектив це ж унікальна кваліфікація. Там роками треба набувати фах. І вони сьогодні без роботи. Але найголовніше, ми не тільки припинили будувати міст і метро на Троєщину, що є просто ну, злочинно з точки зору економіки, з точки зору розвитку інфраструктури міста Києва. Ми не розрахували за станції, які працюють на теремки. Государство не рассчиталось именно за строительство станции метро Теремки, последней в Киеве. Ее открыли ровно год назад. Еще когда отделывали вестибюль станции, директор Киев метробуда Владимир Петренко говорил, не знаем, что будет со строительством киевской подземки в будущем, видимо, поедем строить метро в Москву. Эти слова имели под собой основания действительно приезжали сюда зам мэра москвы и просил нас о том чтобы мы участвовали там у них в строительстве московского метрополитена но так получилось что что получилось вы видите что сейчас какая ситуация с россией и в общем то какие взаимоотношения Сегодня руководство Киев-Метробуда рассматривает возможности поработать в Польше, Грузии, Турции, но все же хотят строить метро именно в столице Украины. Для этого и создавалось предприятие. В целом вопрос внешнего сотрудничества стоит в столице для многих серьезных производителей. Возможности коллектива довольно большие, а вот загрузки ее недостаточно, потому что сегодня надо новые рынки. Европа еще для нас пока закрыта, будем так сказать, она пока еще недоступна. А рынки те, что были у нас в странах, допустим, той же даже России, сегодня они закрылись, поэтому мы во многом. Вот. Задача какая, что максимально наполнить портфель работы, портфель заказами и обеспечить работу коллектива. Если не выполнять этих задач, многим сотрудникам предприятий Киева грозит безработица. Уровень безработицы увеличился на полтора процента. То есть сегодня потом порядка 90 с чем тысяч киевлян безработных. Но поверьте, это только та часть, которой официально люди обратились в городской центр занятости. По нашим данным, реально уровень безработицы увеличился в разы. Понимаете, просто это тяжело этих людей посчитать. Предприятия лопают и безработица угрожает серьезно. Почему мы сегодня обратили внимание, что если в ближайшее время этим вопросом не значение, в киеве будет коллапс работодатели в целом позитивно оценили свою первую публичную встречу с городской администрацией теперь они вместе попытаются достучаться до правительства ведь не все зависит от киевской власти но если проблемы не решатся хотя бы на городском уровне профсоюзы выступят против такой власти и такого диалога результаты себя покажут Євромайдан це гори і сльози всієї України. Тим, хто працював в полі і на заводах, і тим, хто строїв будинки, і школи, і лікарні це герої і їм слава. А ті, хто були на Майдані, вони не герої і їм не слава. Валерий Мацун называет себя политологом. Говорит, таковым он стал с декабря прошлого года, хотя имеет лишь среднее техническое образование и работает на стройке. Если бы не было Евромайдана, он просто интересовался бы политикой. Сейчас ищет возможности заявить о своем критическом отношении к революции достоинства. Это революция немыслимого позора в Украине. Основная цель Майдана была, это, чтобы у нас забрать Крым, чтобы мы не створили конкуренцию другим державам. Друга ціль Майдана знищити промисловий центр України. Він виконаний. І третя ціль Євромайдана це масове винищення громадян України, громадянами України під назвою «Антитерористична операція. Чтобы высказать такую точку зрения, нужно иметь смелость. Многие скрывают свое негативное отношение к Евромайдану, хотя социология показывает, что общество разделилось в оценках этого события. Позитивно оценивает его 55% населения, но многие не воспринимают Майдан, особенно на Юго-Востоке. Негативні оцінки, що це державний переворот, державний переворот або здійснений політичною позицією, або за підтримкою Західу, теж немало, це 30%. Відчувається певна, певна боротьба за цих людей, за те, куди, з ким вони будуть, ці люди, будуть вони з умовно кажучи, з постмайданом, чи вони будуть, умовно кажучи, з антимайданом, але там. Думки діляться і діляться майже навпіл. Особливу позицію посідає Донбас на Донбасі. Фактично більше 70% вважають, що те, що там відбулося. Це був державний переворот. Как видим, после Евромайдана обычные люди в Украине становятся политологами, гражданский актив политиками, как, например, журналист Мустафа Наем. На парламентские выборы он пошел не по мажоритарному округу самовыдвиженцам, а по списку блока Петра Порошенко, с места, которое просто так не достается. Без пяти минут народный депутат говорит, что, связавшись с властью, не жалеет, что уже не задаст неудобного вопроса своему патрону, как раньше Януковичу. Мне что-то не нравилось, я это критиковал. Сейчас мне кажется, у нас, у нас достаточно сил, опыта, возможностей и людей, которые попали, чтобы что-то поменять. Поэтому мы сейчас задаем эти же вопросы в иной форме, в другой атмосфере, но делаем мы, в общем-то, то же дело. Я сейчас не журналист и не хочу использовать инструменты и не хочу дискредитировать цех. Я сейчас занимаюсь политикой в той мере, в какой я это могу сделать. В тот момент, когда я скажу, окей, теперь опять журналист, может так случиться, мы тогда будем смотреть на это по-другому. Другая героиня Евромайдана и, как говорят его эмоция певица Руслана уже была народным депутатом только после Оранжевой революции. Сейчас ей больше интересно заниматься своим внутренним Майданом. Я там уже была, мне уже там другой раз будет не И я рвусь до влады, никогда не рвалась. Але немає критичної массы таких людей, принциповых там, чтобы они пришли и почему. Почали... На цей раз я его уже не упущу. Не будет так, как в 2004 году. Ющенко так, ура, бджоли. Сегодняшняя система, я бы констатувала, все-таки, не боячись публично эти факты, и крадут, и брешут. Мустафа Наем тоже критичен к нынешней властной верхушке. Говорит, что бывшая оппозиция совсем не намеревалась становиться властью. Подписав соглашение с Януковичем 21 февраля, они хотели подать это как победу Евромайдана. Всі ці люди вони хотіли, щоб Янукович досі був президентом. Вони були готові після того, як загинули люди визнавати, його президентом. Саме люди його зупинили. Я би хотів, мабуть, щоб майдан 3.0 стався не на вулицях, а в парламенті. Наліч журналістів і активістів в новому парламенті споризувались, щоб показати обновлення. Критичність этих людей к власті послужить для них перестраховкою, щоб потім змінити свої політичні позиції. Обичні люди. были привлечены к поддержке этого движения, поскольку рассчитывали на то, что оно обеспечит им большую социальную справедливость, несмотря на то, что на самом Майдане лозунги социальной справедливости и равенства никогда не звучали, то активная часть общества, которая поддерживала, та часть активной части общества, которая поддерживала Майдан, а все-таки в конечном итоге рассматривала это движение как возможность обеспечить социальные лифты как возможность путь себе наверх, поскольку в общественных представлениях социальные лифты были перекрыты вследствие господства крупного финансово-промышленного олигархического капитала. Но парадокс состоит в том, что как раз именно финанс, крупный финансово-промышленный капитал в значительной степени поддерживал это движение. Настоящие социальные требования на Евромайдане сгладились общими, как, например, победить коррупцию. И не только. Социальные лозунги утонули среди радикальных призывов. Известно, что на маргинализированном Майдане звучала более популярная антисемитская и неонацистская риторика. Наши западные партнеры и коллеги стремились не акцентировать на это внимание. Социальные лозунги, социальные требования были максимально приглушены и по большому счету сведены на нет, поскольку мы знаем, что когда группа профсоюзных активистов выступила на, э, в то время с лозунгами, направленными против принятия нового трудового кодекса, у них моментально возник конфликт с представителями национал-радикального лагеря Майдана, которые потребовали и э, э, в очень жесткой форме добились этого, это снятия любых вот этих вот социальных, социальных лозунгов. В свою очередь, умеренные политологи называют Евромайдан мирным протестом с элементами восстания. Именно насильственные события, которые привели к смене власти в феврале, до сих пор не расследованы. Цинизм новой власти в том, что не выполнено этическое требование протестного движения. Расследование, мы считаем, что оно ведется неэффективно. Ця історія втечі садовника майора, так званої чорної роти, є дуже показовою на превеликий жаль, тому що складається враження, що вона її дозволили, її дозволили МВС, її дозволила генпрокуратура чи хтось там. Украина после Евромайдана живет совершенно другой жизнью, чем до него. К сожалению, многие наивные участники этого протеста так никогда и не поймут участниками, какого события они стали. Звичайно, люди воювали за свою гідність, намагались там что-то покращити, але як то кажуть, добро має бути могутнім, тому що слабосильне добро породжує ще більше зло. Що ми власне кажемо і бачимо.